Користуючись нагодою, не можу а, не запросити на коротенький діалог Максима Гайковського, власник або співвласник зараз розкаже мбс uh -huh. клубу. Я дуже люблю клуб для спільноти, дуже уважно за ними спостерігаю. У мене дуже багато своїх власних вимог. Але а, оскільки я вже опинився, і ти мене запросив як спікера безпосередньо на цю подію. Uh -huh. Давай просто щоб людям було цікаво, що таке взагалі мбс клуб. Що це за клуб? Що це за спільнота? на що воно тобі от ано, здивуй okay. нас.

И я, как человек, который приехал из Молдовы, то есть у меня там бизнес ритейловый, да, то есть это чисто магазины, сеть магазинов, я понимал, что мне нужно какое-то окружение, с кем я буду говорить на одном языке. Uh -huh. Потому что ну, ты как предприниматель, мне не даже, да, что от предприним... а предпринимателя постоянно кто-то что-то хочет: то налоговая, то банки, то сотрудники, то клиенты. Ты постоянно на таком разрыве, а когда ты приходишь в клуб, в какое-то сообщество, ты чувствуешь себя больше в безопасности, потому что там такие же люди, которые сталкиваются с теми же проблемами каждый день. И вот тогда, вот 9 лет назад, мне не хватало такого сообщества, потому что либо они тогда еще плохо рекламировались все, либо их просто не было. Но я знаю, что просто одновременно с нами запускались еще несколько сообществ, и вот плюс-минус мы сейчас и конкурируем. Там топ-3, топ-4, условно. Вот. Это было 9 лет назад в Одессе. Ну, идея была просто однодумцы, спільнота, безпека, просто там на рівне нетворкинга подсилиться. Да, то есть да, усилиться, и самое ключевое – это возможности. Почему? Потому что, например, даже в Валенсии, там, у кого-то из резидентов, например, есть человек, который может там договориться за что-то на какую-то землю, например, по лучшим условиям uh -huh. купить, или какие-то есть объекты интересные, которые вот где-то можно там заработать чуть больше, да? То есть потому что у каждого предпринимателя, ну что какая главная задача? Это больше зарабатывать денег? То есть эффективность предпринимателя это как качки в игре, да? Это больше денег. Ну, тут можно, мы ну, можем поспоричаться с этого привода, но нехай я пока что уважно послушал тебя. Да, ну, скажем так, есть, конечно же, уровень предпринимателей, которые уже, наверное, на, на этот показатель не смотрят, но все равно эффективность предпринимателя, ну, блин, очки, очки ⁇ это деньги. Хорошо, ну, вот, окей. Для меня это моя вот такая вот история. Но, кроме этого, вот мы поняли, когда мы в Валенсии особенно запустились что людям просто банально не хватает, чтобы их э, организовали, то есть условно какой-то досуг интересный, да, куда-то поехать вместе, там куда-то в Кальпы, да, там или куда-то в горы или просто там, э, как это называется, к, когда ходят долго. Хайкинг, хайкин, каяки, хайкин, Да, все шо... что. Я что просто по интересам как-то собраться, где люди мало того, что их объединяет интерес, это бизнесовый, где они могут на одном языке говорить так еще и какой-то интерес дополнительный, кто-то в гольф играет, кто-то в футбол, кто-то там хайкинг да, и так далее. И получается, что на вот этих общих интересах строится именно комьюнити. Вот, mm -hmm. в принципе, изначально это была основная цель, это не строилось как бизнес. Но очень важный момент, э, спустя год, э, мы же вообще ну, ничего не зарабатывали с этого и как бы не думали, что можно с этого зарабатывать. Как бы. На старте, или когда за запустили? Нет, когда на старте, девять 9 лет назад, в Одессе ага. еще. Да, и мне один из моих уже друзей на тот момент, он у нас спикером выступал, резидентом был клуба, потом стал депутатом Верховной Рады, и он мне как-то сказал, если ты не переведешь это в понятную бизнес-модель, угу. ты просто выгоришь. Тебе ну, будет, нет, ты тебе, сенс, сенс, сенс. тебе будет проще заплатить 2-3 тысячи евро за какой-то бизнес-клуб и просто быть там участником, чем вот это, ну, это супер операционно сложный бизнес. Который мы выстраивали вот в течение этого года. Мы покупали сейчас франшизу. То есть это, это работает как механизм. Mm -hmm. Не знаю, вот ты сейчас на форуме, если ты наблюдаешь некоторые процессы, ну, то есть они уже бесшовные как будто. А для нас это целая, блин, прям структура, которая... у меня сейчас в Одессе команда, она сейчас на компьютере. То есть она на... ну, она смотрит, во-первых, прямой эфир, весь. Она понимает, что где, она на связи со всеми менеджерами. Понимаешь? Mm -hmm. ну, то есть это процесс. Прикольно, прикольно. А. Яка ключова цінність для резидента? Ну, не так. Давай, от підемо по з іншого боку. Я бачив, я людина достатньо відкрита, і от е, можу собі дозволити казати все, що я думаю, стосовно всіх, Це дуже хто мене оточує. От яка, який ключовий е, портрет резидента MBC Club? Угу. От хто є резидентом клубу, хто може бути резидентом клубу? І ми е, мене більше, мабуть, цікавлять особисті якості, а не професійні. Я пам'ятаю. Якщо про лічне качество, то а, я більше сіво. Всего... не приемлю в клубе людей, которые декларируют э, вещи, которые о, которым они не следуют. И это очень быстро э, просачивается, Вытекается, это, да? да, вытекается. Почему? Потому что когда человек вступает в клуб, может попадает в общество, а общество очень быстро. То есть, знаешь, как ты играл в игру мафия? Ну, да, вот, конечно. Заметил, что вот очень часто, когда ты вот мафия и вот как-то каким-то образом половина вот людей, которые тебя хотят заподозрить в мафии, они сразу понимают, что ты мафия. По каким-то признакам. Uh -huh. Вот как-то интуитивно. Я не могу играть в мафию, бо что, как только я мафия, я сразу черву нею. Мне не можно всю я yeah, палюсь, у yeah. меня покерфейс не вообще. Так вот, в бизнес-клубе то же самое. Ты когда вступаешь, и у тебя ценности не совпадают э, с ценностями клуба, э, когда ты потенциально идешь в клуб только, чтобы продавать в лоб, uh -huh. да, вот прям идут люди прям конкретно вот я хочу клиентов да это неплохо, все хотят клиентов, все хотят зарабатывать, окей. Но это должно быть нативно, это должно быть как-то, блин, э экологично, да, потому что если ты хочешь кому-то что-то продать, ты сначала должен быть как бы, ну, ты должен себя зарекомендовать, ты должен как-то быть уже в клубе, а не так, прийти просто начать продавать им. и визитки раздавать. Как Ставит, ты говорил, да, да что, что вот у тебя карман визиток, да, и поэтому ты бизнес-клубом так как-то относился с осторожностью. Я против этого абсолютно, то есть я понимаю, что э просто прийти в клуб и начать впаривать, ну, это бред. Такие точно у нас не задерживаются долго. Плюс, еще я тебе скажу, каким-то образом люди, которые не соответствуют нашим ценностям, они как-то сами отсеиваются. Вот даже их, их общество даже не отсеивается. Они сами как-то вот потихонечку, они понимают, что они не ставят тарелки. Угу. И поэтому за 9 лет мы исключили всего лишь 4 человек: Двое в Валенсии, двое в Одессе. Какой то выбор резидента бывает на момент? Выбор? смотри, э, есть два параметра, я все говорю. Первый ⁇ это к, к, как, цифровой, да, цифрованный ⁇ это количество лет в бизнесе. Да. Мы берем от двух лет. То есть, когда человек, ну по статистике, после двух лет э, закрывается 95% бизнеса. Э, эта статистика всем известна. Угу. После пяти лет, по-моему, 99%. То есть там вообще 1% становится. Э, соответственно, если ты прошел вот этот двухгодовой период, и остался на плаву с хорошими результатами, то ты, в принципе, уже можешь считаться предпринимателем. Поэтому это вот единственный, скажем так, оцифрованный параметр. Потому что для нас оборот Вообще не пора. Я, я видел столько разных оборотов разных, э, декларируемых, недекларируемых, э, прибыльных и неприбыльных. Ну, это, когда мы говорим это... про бизнес в Украине, то, в общих реализаций, грошовый ипотеки его... Його... Это це... очень субъективно. Да. И тут вот просто, понимаешь, и, опять же, зависит от ниши, да. Для кого-то а, это недельный оборот, для кого-то годовой оборот, понимаешь, ну, а как ты можешь всех уравнять. Поэтому мы оборот не смотрим. Но, конечно же, когда у нас сейчас, как происходит, то есть, мы разделили, есть встречи кандидатов в клуб, есть встречи резидентов клуба. Почему мы так сделали? Потому что когда закрыты встречи резидентов, они должны понимать, что они могут там открыться, они могут доверять тем людям, которые уже в клубе, потому mm -hmm. что там прошел анбординг. On они уже этих людей знают и они могут открыться. А когда раньше ну, приходили новички, да, когда у нас как бы, была гостевая встреча, приходили новички на встречу клуба. Mm -hmm тут как бы был такой момент, что вот, блин, а кто этот человек? Я его не знаю, ну, может он там откуда-то, Поэтому мы сделали так. Резиденты, у них закрытые встречи, есть кандидаты, которые приходят на встречи клуба, э не клубные, где все резиденты, а... Ну, как если открыто, как... Ты, типа открыто за да, встречу, Сьогодні форум, тоже для, для всіх желаючих, щоб вони познайомилися з нами і що ми можемо. Да? Вот там спікери, опять же, потому что многие спикеры виступають у нас на закритих встречах клубу. А сьогодні форум, сьогодні це як витрина, скажем так. Да? Те, то що то, ми можемо, хто ми такі. Да? Я сказав би, я про башку вдягнув покраще. Знаєш, чому ці питання були? Щоб без загнання в фарби? Я до війни був. Дуже сильно дотичний до клубів, yeah. я був в наглядовій раді. Yeah. Давай без імен, щоб тебе не, не компрометувати. немає в цьому сенсу. Всі бізнес-клуби України, я знаю всіх власників особисто, з кимось ми там дружимо більше-менше. З тобою якось так обійшлося, щоб ти розумів, я в Україні про МБС навіть не чув. Yeah, well, тому я... МБС, ми МБС почали два роки тому, але можливо, ти не знав і про КМБ, тому що ми в Києві запустилися тільки. Ты з Києва з Дніпра. Ні? А, з Дніпра. Ну я а, в Ку, в Дніпрі. В Дніпрі ми запустили в сентябрі двадцять першого, тобто .е. за до вини. Ми ключі от офісу э, ми хотіли діти прям таку большую домки дом клубу сделать. Короче, mm -hmm. ключі офісу отримали за неделю до повноваштабного. Ну коротше, сенс в тому, що я дуже багато всякої не дуже етичної штуки бачу в клубах. От mm -hmm. візитівки це насправді не менше біда. Сьогодні ми їхали і там подружка дружини. Там mm -hmm. про клуб запитала, і до мене Оля повернулася, і я одразу кажу, у кожного свої цілі. Я перерахував no. ті цілі, що, блін, ну якось песимістично воно виглядає. А воно виглядає так насправді, бо люди приходять дійсно не всі за тим, щоб підсилити іншого, не всі за тим, щоб ділитися. Ну, у мене позиція там давати. А дуже багато хто приходить отримувати. Оце мене насправді дуже сильно відторможувало. І я почав приділяти увагу тільки тим клубним спільнотам, де я маю можливість впливу. И у меня был прям... Цілий рік, мені здається, може, я інтернет все пам'ятаю. Mm -hmm. Я був в наглядовій, в наглядовій раді. Мені прям це було дуже сильно важливо змінити ком'юніті підприємців у, в Україні, змінити ком'юніті підприємців в Дніпрі. Я в принципі роблю те саме зараз, умовно дистанційно, ну тільки тоді це було прям підкріплено якістю. Чи були, ну коротенько, просто щоб було цікаво, чи були а, прям такі хірові якісь історії, коли резидент клубу там я бачив, як збирали інвестиції, я бачив, як продавали неякісний продукт, я бачив, як продавали надавали наездную чужой землю. Я бачив, как э, надавали послугу вдвое дороже, нежели на коштенный на То есть я дуже много всего увабачив mm -hmm. в різних клубних спільнотах. Чи якось це регулюється в твоем клубі? Да, конечно. В Одессе это было неэтичное поведение. То есть человек, который занимался похожей деятельностью, то есть у него не бизнес-клуб был, но он в бизнес-форме. Он просто приходил на, форум, на все наши мероприятия, просто взять себе спикеров и через две недели делать такие же мероприятия. Mm -hmm. Uh, это было нестесненно, мы с ним общались на эту тему. То есть, ну, я, если ты хотел бы как бы пообщаться, ну, насчет там, рекомендаций и так далее, я бы мог. Но ну, ты просто вот, приходишь только для этого. Uh, первый момент. Второй момент был человек тоже в Одессе, который некрасиво поступил со своей командой. То есть его команда, то есть у него было маркетинговое агентство, и его команда начала мне писать, что он им не выплачивает зарплаты, uh -huh. он их там кидает, там еще что-то. И я начал разбираться, и действительно жалобы были не только от команды, а и от клиентов, которым он не выполнил обязательства. И Соответственно, тоже у меня был разговор и исключение сразу же. Uh -huh. Все, это два случая в Одессе. Поэтому мы даже онлайн сейчас делаем онбординг. То есть в онлайн нельзя подписаться, там типа просто в приложение зайти, нет. Чаші через менеджера карточка, провіряємося, і тоді вже може. Воно я тобі хочу щиро подякувати. подякувати. За те, не за те, що ти виступив, не за те, що ти зараз сказав, а за те, що ви в будь-якому випадку. <різований> Розумієш, що це бізнес все одно ви впливаєте на свідомість українського підприємця. Як не круто. якщо глобально подивитися на чим ви займаєтесь, я саме тому і погодився. Бо а, саме зараз найважливіше, що ми можемо робити ми можемо давати поштовх для маленьких кроків, давати поштовх для маленьких дій. І це дуже круто. Оця підтримка. Цей нетворкінг. Я не про робочий нетворкінг, я нічого теж проти нього не маю, але то там до єдності дуже класно все це ви, ви робите класний продукт з точки зору мечу підприємців різних рівнів. Ви робите класний продукт з точки зору пошуку інвестицій. Я впевнений. Я не був ще всередині. Я не знаю, але я впевнений, що воно так і є. Я як людина, котра має власний фонд домашній. Ну, тобто ми не інвестуємо а, верніше. Ми не залучаємо інвестиції. Ми інвестуємо свій власний капітал з моїми партнерами. Я розумію, наскільки це круто, коли ти а, знаходишся з людьми. Ну, прямо в одной бульбашке с людьми, которые точно понимают твою позицию, и э, это а, определенный певний Я тобі вдячний за те, що це український бізнес. Вдячний за те, що український бізнес за межами України за твою енергію, за а, ваш вклад. Я хочу, щоб все вийшло. І я дуже хочу, щоб ми зараз з тобою підписалися. У нас обов'язково повинен бути повноцінний випуск, де ми там розкриємо теми і підприємництва, і особисті теми, саме про МБС. Бо mm. я ж кажу, нас їх не так багато, і всі клубні спільноти вони дуже сильно переплітаються поміж собою а, зі свого боку. Готовий там, вашим резидентам бути корисним всім, чим я можу. Відкриваю, здаю таку змогу. Тим паче, ви знаходитесь у Валенції, А у Валенції дуже потужника Домовились. дуже тобі, дякую і до побачення. До слідчої зустрічі і до повного випуску на Ютуб. Дякую.